То змейкой, свернувшись клубком, у самого сердца колдует, то целые дни голубком на белом окошке воркует, то в инии ярком блеснет, почудится в дреме левкое, но верные тайны ведет от радости и от покоя. Умеет так сладко рыдать в молитве тоскующей скрипки и страшно ее угадать в еще незнакомой улыбке. По аллее проводят лошадок, длинны волны расчесанных грив, о, пленительный город загадок, я печально тебя полюбив. Странно вспомнить, душа тосковала, задыхалась в предсмертном бреду, а теперь я игрушечной стала, как мой розовый друг, как аду. Грудь предчувствием боли не сжата, если хочешь, в глаза погляди. Не люблю только час пред закатом, ветер с моря и слово «уйди». А там мой мраморный двойник, поврежденный под старым кленом, поверженный под старым кленом, озерным водам отдал лик, внимает шорохом зеленым, и моют светлые дожди его запекшуюся рану. Холодный белый, подожди, я тоже мраморную стану. Смуглый острог бродил по аллеям, у озерных хрустил берегов, и столетия мы леем, еле слышный шелест шагов. Иглы сосен, кусты и колка устилают низкие пни, здесь лежала и вот и уголка, и растрепанный том парни. И мальчик, что играет на волынке, и девочка, что свой плетет венок, и две в лесу скрестившиеся тропинки, и в дальнем поле дальний огонек. Я вижу все, я все запоминаю, словно кротко в сердце, любовно кротко в сердце берегу. Лишь одного я никогда не знаю, и даже вспомнить больше не могу. Я не прошу ни мудрости, ни силы, но только дайте греться у огня. Мне холодно, крылатый или бескрылый, веселый Бог не посетит меня. Любовь покоряет обманно, напевом простым, неискусным. Еще так недавно, странно, ты не был седым и грустным. И когда она улыбалась, в садах твоих, в доме и в поле, повсюду тебе казалось, что вольный ты и на воле. Был, светил ты, взятый ею и пивший ее отравы, ведь звезды были крупнее, ведь пахли иначе травы, осенние травы. Сжала руки под темной вуалью. Отчего ты сегодня бледна? От того, что я терпкой печалью напоила его до пьяна. Как забуду? Он вышел, шатаясь, искривился мучительно рот. Я сбежала, перил не касаясь, я бежала за ним до ворот. Задыхаясь, я крикнула: «Шутка, все, что было. Уйдешь, я умру». Улыбнулся спокойно и жутко и сказал мне: «Не стой на ветру». Память о солнце в сердце слабеет, желтеет трава, ветер снежинками ранними веет, едва-едва. В узких каналах уже не струится, стынет вода. Здесь никогда ничего не случится, о, никогда. Ива на небе пустом распластала веер сквозной. Может быть, лучше, что я не стала вашей женой. Память о солнце в сердце слабеет. Что это, тьма? Может быть, за ночь прийти успеет зима.
Высоко в небе облачко серело, как беличья растерянная шкурка. Он мне сказал: «Не жаль, что ваше тело растает в марте, хрупкая снегурка». В пушистой муфте руки холодели. Мне стало страшно, стало как-то смутно. О, как вернуть вас быстрые недели его любви, воздушной и минутной. Я не хочу ни горечи, ни мщения, пускай умру с последней белой вьюгой. О нем гадала я в канун крещения, я в январе была его подругой. Дверь полуоткрыта, веют липы сладко, на столе забыты хлыстик и перчатка. Круг от лампы желтый, шорохом внимаю. Отчего ушел ты, я не понимаю. Радостно и ясно, завтра будет утро. Эта жизнь прекрасна, сердце будь же мудро. Ты совсем устала, бьешься тише души. Знаешь, я читала, что бессмертны души. Хочешь знать, как все это было? Три в столовой пробила, и, прощаясь, держась за перила, она словно с трудом говорила: «Это все. Ах, нет, я забыла. Я люблю вас. Я вас любила еще тогда, да». Песня последней встречи. Так беспомощно грудь холодела, но шаги мои были легки. Я на правую руку надела перчатку с левой руки. Показалось, что много ступеней, а я знала, их только три. Между кленов шепот осенний попросил: «Со мною умри». Я обманут моей унылой, переменчивой злой судьбой. Я ответила: «Милый, милый, и я тоже умру с тобой». Это песня последней встречи. Я взглянула на темный дом, только в спальне горели свечи равнодушно желтым огнем. Как соломинкой пьешь мою душу, знаю, вкус ее горек и хмелен, но я пытку мольбой не нарушу, о, покой мой многонеделен. Когда мне печально, что души моей нет на свете, я пойду дорогой, дорогой недальней посмотреть, как играют дети. На кустах зацветает крыжовник, и возьмут кирпичи за оградой, кто-то...